Скидание ближе до нас в средней зоне у синей линии. Тут еще не было сегодня кидания. Все шансы есть у Тироса. Роман, успеваете на нас посмотреть еще? Игорь Замков. Такое затишье легкое. Переваривают команды. Пять минут до конца другого периода. Увага! А че наш как идок? Ну, такое может принести успех. Ну так поодиночке все-таки командная игра. Хотелось бы командную игру побачить. Боже мой, грудь Сергею. Сергей Студенский. Подобайки не забывайте, дорогие. Отбивает. Там просто прилетела шайба в грудь. Владислав! ух, тут Руслан четко. Ой, в хорошей форме. Руслан. Влад. Два-три рахунок. Попереду Диадема. Уступая, 1-0. 3-2 попереду. Их Николай разогнулся. Не остановить. Уступая, 1-0. И, И... Хорош! У синей линии, Влад. 3.33 до конца другого периода. Руслан Ачанашка. И Да, наверное, больше всех. Ну, пока на эту секунду Питков в сторону варит. Руслан Ачанашка произвел. И Роман Дрозд в команде Диадема. Цікаво, yeah. ждем следующий крон.